Рейды правоохранительных органов на мигрантов охватили всю Российскую Федерацию. Мигрантов искали во Владивостоке, Подольске, Алтайском крае и других населенных пунктах России. К примеру, в подмосковной электростали на складе Wildberries сотрудники Росгвардии проверяли документы и военные билеты у мигрантов, работающих там. Как сообщают российские телеграм-каналы, ссылаясь на информацию, полученную от сотрудников склада, тех, кто уклоняется от призыва, могут увезти насильно, а те, кто сопротивляется, ОМОН лупит палками. Также в деревне Лайково полиция Подмосковья выявила 69 иностранцев, нарушивших режим пребывания в стране. А в Краснодарском крае задержали 2 автобуса с мигрантами. В общей сложности в них ехал 31 человек. Трое вот сразу в отдел. Также в Краснодарском крае полиция проверяла соблюдение миграционного законодательства в торговых точках. Войну нелегалам объявили в Шереметьево. Там силовики якобы нашли более 60 нарушений миграционного законодательства, ПДД и требованиям к перевозкам у водителей такси. Рейды не миновали и Ленинградскую область. Там местная полиция по стройкам и промзонам нашла около 60 нелегалов. По данным МВД Российской Федерации, профилактические рейды в целом проводились по общежитиям, производственным предприятиям и складским комплексам.